Друзья, приветствую вас на своем канале. Сегодня у нас ролик прослушивания героя последнего моего обзора Denon PMA S1. Как обычно, меня поругивают за то, что мои рассуждения о качестве звука, который способен выдать этот аппарат, не подтверждены прослушиванием, поэтому небольшой ролик сегодня с озвучиванием устроим. Моя мастерская по ремонту компьютеров все больше походит на студию звукозаписи или комнату для прослушивания. Вот для того, чтобы создать нормальную атмосферу для звучания, я сделал вот такие акустические панели, развесил их по стенам. И они прекрасно выполняют не только функцию декоративного обустройства моей мастерской. Люди приходят и не посвященные в звук, они думают, что это такие арт-объекты. Но люди, которые погружены в аудиосферу, они знают, что это акустические или диффузионные панели. Вот, и у них есть вполне утилитарное назначение, они поглощают лишние реверберации и успокаивают звук в комнате. Они у меня повешены вот так вдоль длинных стен по обеим сторонам. И я вам хочу сказать, что эффект от установки устройства вот этих акустических панелей переоценить невозможно. Они радикально улучшают звуковую картину в комнате, там, где вы слушаете музыку или записываете музыку. Вот. Потому что если вы посмотрите мои ролики предыдущие на канале, где я обозреваю там ЦАП и прочее, старый там у меня есть ролик, где играет музыкальный центр Техникс. Так вот, там слышно, насколько комната гудит и звенит из-за того, что отражение и реверберации мешают распространяться правильно звуку. А после того, как я повесил эти звуковые панели, все, звук успокоился, собрался и хорошо распространяется. Значит, еще одно звуковое устройство в моей комнате — это вот такой ковер. Он, конечно, тоже играет свою роль, поглощая звуковые волны на полу. Вот. И тоже привносит свой эффект в успокоение комнаты. Вот, значит, еще меня поругивают за то, что я не упоминаю акустические системы. Друзья, акустические системы у меня на работе — это Bowers & Wilkins 705 второй серии. Вот они, эти красавцы. У меня был ролик сравнительный, где я их сравнивал с Dali. Вот, и теперь они у меня, ну вот, полноправные хозяева в моей мастерской. Прекрасная акустика, я очень доволен этим приобретением. Все, что вы слышали, может быть, про Dali, про Бауэрса, что там звук такой-то и такой-то, невнятный, и бухающий, ухающий, и цыкающий. Нет, еще когда у меня был 1500 Denon, и я подключил к ним эти колонки, и они прекрасно с ним отыгрались, и 2000 показал выдающиеся способности этих колонок. И поэтому я уже, когда замахнулся на Denon PMA S1, я знал точно, что эти колонки будут с ним играть хорошо, как минимум хорошо. Вот, но оказалось, что отлично. Значит, установлены они у меня вот на такие акустические стойки. Стойки эти я покупал давно. Фирму производителя я не знаю, она не указана. Ну, как бы они выполняют свою функцию. Вот, немножечко они вот у меня, с них слезла краска, поэтому уж не знаю, я буду ли я их восстанавливать, или, может быть, продам и куплю фирменные от Бауэрсов. Но, во всяком случае, колонки, как вы видите, стоят не на полке, а они стоят на стойках, и звучание тоже собирается благодаря этим стойкам. Значит,
об источнике усилителя. Ну, вот он, наш красавец Denon PMA-S1, и вот его компаньон теперь уже, я думаю, что на длительный период времени, это BRZ Hi-Fi D10 Pro на двух чипах AK4499 EX. Я в прошлом ролике оговорился, назвав чип ES, но правильно это EX. Их здесь два. Вот. Ну и послушаем мы заглавную песню с вот такого диска Bowers and Wilkins Presents Very Audiophile New Recordings. Это фирменный диск от Bowers and Wilkins. И здесь как бы тестовые треки, очень хороший набор треков, очень хороший, то есть все треки, они как бы показывают универсальна ли ваша система, какие жанры она будет отыгрывать, какие нет. И прослушав весь диск, вы получите полное представление о том, насколько ваша система играет те или иные жанры. Но мы сегодня послушаем только заглавный трек из этого диска. Это композиция Colors to the Moon, а исполнитель Алан Тейлор. Алана Тейлора не банит YouTube. Дима Граф у нас эксперт. Он прям выкладывает тестовые треки на своем канале с проверкой, будут ли они забанены на YouTube или нет. Вот, поэтому этот трек точно у нас пройдет проверки. Думаю, куда поставить телефон, чтобы он записывал. Вот, наверное, на этот стульчик, если не будет высоковато. Ну что ж, друзья, оставляю вас наедине с музыкой. Всего хорошего, приятного прослушивания. Слушаем звучание. Denon PMA-S1 и Bowers and Wilkins. Just another sideshow in a backstreet carnival. I was walking the highway, trying not to fall. Just another way of getting through. Anyone would do. Sideshow, and I was trying not to fall. Aren't you tender as soft as summer wind? Someone to remember when the cold closes in. You were color to the moon, you were flowers come to bloom with sweet perfume, and you were tender as soft summer wind.
dark side when I'm trying to find the light. Seen the shadows fade away on the wrong side of night. Heard a song coming through, and when I'm looking for you, I sing blue. Too long on the dark side, trying to find the light. I was trying not to fall, trying not to fall. Спасибо, кто досмотрел до конца, кто сделал выводы свои. Увидимся в следующий раз. Всем пока.